Дорогие друзья, я снова рад приветствовать вас. Я хочу рассказать вам одну сказку, которая называется «Чудесный будильник». Итак, начнем, помолясь. Жил-был один офисный служащий. Все у него в жизни было хорошо. Нормальная жена, вполне приемлемое жилье, приличный автомобиль. И, в общем-то, неплохая работа. Но была у него одна проблема. Работа начиналась с 8 часов утра. На то, чтобы встать, сходить в туалет, умыться и позавтракать, у него уходил час. И еще 1 час он тратил на то, чтобы добраться до офиса. Итак, чтобы успеть на работу, ему приходилось вставать как минимум за 2 часа до начала рабочего дня. А это 6 часов утра, а то и раньше. Такие ранние подъемы для него были просто каторгой. Как много людей мучаются с этой проблемой. Как вообще можно вставать в такую рань? И вообще, кто придумал вставать в такую рань? До чего же тяжко утром вставать? Едва проснувшись, вылезать из-под теплого одеяла и начинать собираться на работу, ничего не соображая, когда буквально сетчатка от глаз отслаивается. Кажется, только что лег спать, а уже пора подниматься. Жестокое утро нещадно выгоняет из кровати. Это настоящая пытка. Встать ранним утром – это тяжелейшее испытание. Офисный служащий каждое утро чувствовал сильнейшую заторможенность. Он входил в норму только на работе, когда часовая стрелка приближалась к 10, а то и к 11 часам утра. Самое трудное вставание – это зимой. В это проклятое время года, пропади оно навсегда, даже само солнце и то встает с великим трудом. Что уж о человеке-то говорить. Хотя есть люди, коим вставать ранним утром с руки, но таких все же меньшинство. Любителей вставать ранним утром и идти на работу очень немного. Однажды этот офисный работник сидел дома и завтракал. Его жена уже ушла на работу, он был один. Уже вставший, но еще не проснувшийся и не соображающий абсолютно ничего. Равнодушно поедая яичницу, он услышал звонок в дверь. Кто мог звонить в такую рань? Служащий автоматически встал и подошел к двери. Открыв замок, он увидел хорошо одетого незнакомого человека среднего роста, лет 50. Тот стоял у двери, переминаясь с ноги на ногу и с мольбой смотрел на хозяина квартиры. «Простите, можно сходить в туалет? У меня жестокий понос». Хозяин квартиры был сонным, ничего не соображал, а потому автоматически впустил незнакомца в туалет. Тот вбежал туда, и, едва успев снять штаны, полил жидким поносом белый мрамор унитаза. После этого он подтерся туалетной бумагой, надел штаны, смылся в унитаз и вышел из туалета. «Спасибо вам большое, вы так помогли мне. Я безуспешно просился в другие квартиры, меня никто не пустил. Люди утратили чувство сострадания к ближнему. Как много людей живет в этом доме, но как они одиноки все. Даже соседи по лестничной клетке не знают друг друга и никакого доверия». «Да бросьте вы, вам было плохо, а я не мог отказать вам в помощи. Я по-другому и поступить-то не мог». «Да нет, могли, но не поступили так. Вы впустили незнакомого человека, хотя в вашей власти было выгнать меня. А потому позвольте отблагодарить вас. Возьмите вот это». «Что это?» «Это будильник». «Да бросьте вы, зачем он мне? У меня и так есть несколько подобных будильников». «Это не простой будильник. Вам всегда нужно рано вставать. Предположим, в 5 часов 45 минут. Вы заведите его и ложитесь спать. Утром он зазвенит. Когда вы услышите звонок, нажмите на кнопку отбоя. Звонок прекратится.
но при этом остановится время. И время будет остановлено до тех пор, пока вы не выспитесь. Но здесь обязательно нужно выполнить одно условие. А именно, после звонка этого будильника вы должны покинуть кровать и далее идти досыпать в ванную комнату. Только в этом случае время будет останавливаться. А в ванной комнате вы можете загодя положить на пол матрас, одеяло и что-нибудь под голову. Берите, пользуйтесь. Спасибо вам большое. С этими словами незнакомец вышел из квартиры и куда-то исчез. Офисный служащий уже почти проснулся. Он убрал будильник в карман пиджака и вышел из дома. Как и обычно, он добрался до места работы, зашел в офис, принялся за свои привычные дела. Рабочий день прошел как обычно. Заполнение каких-то договоров, ответы на звонки клиентов, координирование отгрузки товара. Вечером белый воротничок пришел домой. Там его ждала жена. Поужинав, они сели смотреть телевизор. Незаметно наступил поздний вечер. Пора спать. Офисный работник достал из шкафа матрас, подушку, одеяло и отнес все это в ванную комнату. Положил на пол и примерился, насколько удобно ему будет лежать. Сбоку от него ванна, в ногах тумба, в которой торчит раковина, а у головы стиральная машина. Места не особо много, но устроиться можно, причем весьма сносно. «Что ты там делаешь?» – спросила жена. «Это я готовлю место, куда переползу утром после того, как прозвенит будильник». «А зачем?» «Я сегодня утром пустил в наш туалет человека, который мне в благодарность подарил будильник. Это будильник непростой. Когда он зазвенит рано утром, надо нажать на кнопку отбоя, и тогда время остановится до тех пор, пока я не высплюсь. Но, правда, при этом я должен идти досыпать в ванную комнату, иначе ничего не сработает». «Вот здорово-то. А когда время остановится, я тоже смогу спать, пока не высплюсь?» «А как же, и ты выспишься. А когда проснешься, уже не по звонку, а естественным образом, то время будет отсчитываться с того момента, когда прозвенел будильник». «Это очень хорошо, я всегда мечтал об этом». Они легли спать. Утром в 5 часов 45 минут прибор зазвенел. Хозяин квартиры автоматически нажал на кнопку отбоя. Ничего не соображая, сонный, он встал и пошел в ванную комнату. Там он упал на матрас, положил голову на подушку, укрылся одеялом и тут же крепко уснул. Известно, что утренний сон самый крепкий. Проспав несколько часов, наш герой проснулся бодрым и с хорошим самочувствием. Поднявшись, он вышел из ванной комнаты и посмотрел в окно. Раннее зимнее утро. На улице темно, а часы показывают все те же 5 часов 45 минут. Его жена тоже проснулась. Они оба хорошо выспались. Как приятно обмануть время. Служащий и его жена стали готовить завтрак. Подкрепившись и сходив в туалет, а также умывшись, они вышли из дома и отправились каждый на свою работу. Рабочий день прошел у них как обычно. Но на этот раз у него и у ее жены на работе был банкет. 23 февраля. Хорошенько набравшись, супруги вернулись домой. Был поздний вечер, а на следующее утро надо опять на работу. Служащий и его жена завалились спать. Ранним утром в 5 часов 45 минут прозвенел будильник. Офисный работник нажал кнопку отбоя и пошел в ванную комнату. Вот он улегся на матрас и крепко уснул. Супруги после этого спали долго, примерно 5, а то и 6 часов. Когда они проснулись, реальное время приближалось бы к 11 часам утра, не будь у них этого чудесного будильника. Хорошенько выспавшись, офисный служащий поднялся и подошел к окну. На улице было темно, а на всех часах 5 часов 45 минут. Белый воротничок и его спутница очень обрадовались. Проблема тяжелого утреннего подъема теперь решена. С тех пор наши герои больше никогда не знали проблем с недостатком сна. И что самое интересное, многие люди согласились бы так же, как и они, досыпать в ванной комнате и даже в туалете, если бы время реально останавливалось и им бы никто не мешал.
Дорогие друзья, вы скажите мне, а вы хотели бы иметь такой же чудесный будильник? Согласились ли бы вы спать в ванной комнате? При условии, что вы можете спать там сколько угодно. А когда проснетесь, время опять будет 5 часов 45 минут, после которого вы сможете спокойно пойти на работу. Спасибо вам, друзья. До новых встреч и до новых выпусков. Я желаю, чтобы у вас все было хорошо в жизни, все спокойно, и чтобы все было так, как вам хочется. Пока.